Как разобрать втулку, переднюю втулку Mavic Cross Max 15×100? Если у вас 100×9 эксцентрик, то там вытаскиваются переходники, типа вот таких. Это несложно. Дальше у нас есть такая вот втулочка. Разбирать надо с противоположной стороны ротора. Здесь ротор, здесь сторона, которую надо разбирать. Из инструмента у меня было плоскогубцы, резина и круглогубцы. Плоскогубцами и куском резины, через кусок резины я зажал вот эту вот втулочку и аккуратненько, пошатывая ее туда-сюда, снял. Дальше я взял круглогубцы, вставил вот эти маленькие отверстия, взял палец, сунул палец с этой стороны, круглогубцы с этой стороны и начал крутить эту гайку. Открутил гайку. Сейчас, секунду. Вот просто пауза на видео. После паузы не пишет звук, поэтому приходится снимать все одним дублем. Вот такая вот гаечка. Вот она. Вот у нас теперь есть доступ до подшипников. Дальше надавливаем моп. Она провалилась сюда. Достаем, вот у нас ось. Все, мы имеем доступ к подшипникам. Можем разобрать, добавить смазки, поменять смазку, выпрессовать подшипник, заменить подшипник и так далее.